Добрый день! Мы сегодня с вами решаем задачи. Темы мы все изучили. Теорию вы всю повторяете. Буду ее спрашивать на следующем уроке. Сегодня мы учимся решать задачи. Используя данные, приведенные на рисунке, укажите номера верных утверждений. Вы сейчас в тетрадь перерисовываете данный рисунок, отмечаете на рисунке все, что тут написано, и давайте рассуждать. Когда вы все вот это переписали, вот это циферки 1, 2, 3, 4, 5, 6 пока не пишем. Только рисунок и все, что на рисунке отмечено. Смотрите, нам говорят, что АМ это медиана. Вспоминаем, что такое медиана. Медиана это отрезок, который выходит из вершины треугольника и делит его противоположную сторону на две равные части. То есть вот эти части должны быть равны. Тогда КР, тогда напишу, да, например, КР это будет медиана. Если вы этого не знаете, справочный материал себе запишите. Смотрим АМ. Смотрим, вот она наша АМ. И мы видим, что вот здесь вот непонятно, как она делит отрезок BC. Будут здесь две равные части или нет. Поэтому мы не можем с уверенностью сказать, что АМ медиана. Поэтому утверждение номер 1 мы с вами не трогаем. Пока ничего не записываем, просто решили. Дальше. АМ биссектриса. Вспоминаем, что такое биссектриса. Биссектриса это отрезок, который делит угол, из которого он выходит, на две равные части. То есть биссектриса у нас делит угол на два равных угла. Например, здесь B, здесь T. Это угол 1, это угол 2. И BT это у меня биссектриса, потому что угол 1 равен углу 2. А здесь у меня, ну, давайте, МП. МР равно РП. Так, и мы смотрим, вот она наша АМ, и видим действительно, вот угол 21 и вот угол 21. Значит, АМ биссектриса. Вы в тетради под рисунком пишите АМ это биссектриса. Не нужно мне писать просто номер ответа. Так как и объясняете угол, вот он начинается, БАМ равен углу МАС и равен 21 градус. Все, объяснили. Это у нас утверждение под номером 2. Проверяем утверждение номер 3. АМ это высота треугольника. Вспоминаем, что такое высота треугольника. Высота это отрезок, который выходит из вершины треугольника и пересекает противоположную сторону под углом 90 градусов. Вот здесь у вас, например, К пускай будет здесь А, здесь Е, здесь F. Так, получается, что КА это высота. Так, вот сюда сделаем, да? КА это высота. Потому что КА у нас перпендикулярно ЕФ. Вот эти прям себе сделали в справочнике и в домашке. Мне прям пришлете фотку этой теории, что вы себе это сделали. Так, проверяем. АМ у нас нет тут, посмотрите, никакого квадратика, а значит нет никакой информации, как она, под каким углом АМ пересекает БС. Поэтому третье утверждение мы не можем считать верным. Теперь переходим к БК. Говорят, что БК медиана. Смотрим БК медиана и видим, что действительно у нас вот эти две стороны равны. Поэтому четвертое утверждение мы говорим, в тетради пишем БК это медиана и объясняем почему. Так как АК равно КС и равно 8 сантиметров. Так, дальше смотрим. БК биссектриса. Смотрим. Мы видим, что БК выходит из угла Б, но нам неизвестно, как она делит этот угол.
Поэтому мы не можем утверждать, что БК это биссектриса. И БК высота. Смотрим основание нашего БК, где точка К. Нету здесь квадратиков, а значит мы не знаем точно, как она, под каким углом пересекает сторону АС. Поэтому это утверждать мы тоже не можем. То есть в тетрадке у вас должен быть рисунок и два вот таких утверждения с доказательством. Вот как я записала. А также дома вы должны будете сделать карточку и мне в течение дня сегодня прислать. Так, продолжаем. Задание номер 2. В треугольнике ABC даны два угла. Нам нужно указать номера верных утверждений. Давайте мы этот треугольник с вами нарисуем, для того, чтобы нам понимать. То есть рисунок вы делаете обязательно. Обозначаем. Каждой вершине даем имя. Угол А у нас 34. Обязательно на рисунке это аккуратненько отмечаем. Угол Б у нас равен 73 градуса. Тоже отмечаем. Нам нужно дать верное утверждение. Треугольник ABC равнобедренный с основанием АБ. Мы смотрим, если у нас АБ это основание треугольника. Что мы помним с вами про равнобедренный треугольник? Что у него углы при основании равны. Смотрим, если АБ это основание, то угол А и Б должны быть равны. Поэтому мы пишем прям пояснение. Треугольник ABC не равнобедренный, запятая, так как угол А не равен углу Б. А так у нас углы при основании равны. Поэтому первое утверждение неверно. Прям вот таким образом записываете. Дальше смотрим. Треугольник ABC равнобедренный с основанием АС. Давайте проведем теперь линию здесь АС. Чтобы понять, равнобедренный наш треугольник или нет, нам нужно найти с вами третий угол. Так, это у нас первое. Второе. Чтобы найти угол С, мы что с вами помним? Сумма углов любого треугольника равна чему? 180 градусов. Обязательно прописываем по теореме о сумме углов треугольника. Тогда у нас получается, что 34 плюс 73 плюс угол С равно 180 градусов. Найдем отсюда угол С. Так, 34 плюс 73 это будет 107 градусов. 180 минус 100 это 80 и минус 7 получается 73 градуса. Получается, что вот тут у нас с вами 73 градуса. Но получается, что треугольник ABC не будет равнобедренным с основанием АС, потому что углы при основании должны равны быть, а у нас угол А не равен углу С. Да? Тогда мы с вами пишем следующее. Мы говорим, что треугольник ABC с... Так, вот тут тоже добавим, потому что с основанием АБ. Вот тут. С основанием, во втором случае у нас АС не равнобедренный, так как угол А не равен углу С. И мы только что выше это доказали. То есть второе утверждение у нас неверно. Все, что записываю я, у вас должно быть в тетради. Только вы, пожалуйста, не просто списывайте, а задумывайтесь. Можете даже видео на паузу написать. Сначала сами записать, а потом уже проверить, правильно ли вы сказали или нет. Так, и проверяем третий вариант. У нас утверждение, что треугольник ABC это равнобедренный с основанием BC. Давайте представим, что основание у нас BC, то есть вот оно наше основание. И у нас углы при основании должны быть равны. И мы видим действительно угол B равен углу С. Поэтому мы пишем, что треугольник ABC так, не тире, с основанием BC равнобедренный, так как угол B равен углу С и равно 73 градуса. Все. С третьим все понятно. Четвертое. Треугольник ABC разносторонний. Но если бы у нас все три утверждения были бы неверны, тогда бы мы сказали, что он разносторонний. А в данном случае он равнобедренный с основанием BC. Вот такое второе задание.
Внимательно еще раз все посмотрите, запишите, и мы с вами продолжаем. Следующее задание, задание номер 3. Найдите углы равнобедренного треугольника, если угол при основании на 15 градусов больше угла между боковыми сторонами. То есть первое, что нам нужно сделать, это нарисовать равнобедренный треугольник. Вспоминаем с вами, какой треугольник называется равнобедренным. Треугольник называется равнобедренным, если у него углы при основании равны и боковые стороны равны. Ну и опять же мы должны понимать именно углы при основании. Только что на втором примере мы посмотрели, что это такое. Букв нам тут не дано, поэтому давайте сделаем таким образом. Он у нас равнобедренный, значит АБ равно БС. Нам надо найти все углы. Если угол при основании, вот этот угол, да, на 15 больше угла между боковыми сторонами. То есть вот этот угол у нас на 15 больше, чем вот этот. Но мы помним с вами, что углы при основании равны. Давайте запишем дано. Что мы можем, какую информацию мы выносим с вами из самой задачи. То есть треугольник, нам, во-первых, дан треугольник АБС. И он у нас равнобедренный. Все выводы из этого мы сделаем потом в решении. Дальше нам известно, что угол А на 15 градусов больше, чем угол Б. Тогда угол А мы пишем равно угол Б плюс еще 15 градусов. И нам с вами нужно найти все углы, то есть угол А, угол Б и угол С. Угол А, угол Б и угол С. Так, и поехали. Решение. Решение. Значит, что мы с вами делаем? Значит, начинаем с того, первое. Треугольник АБС у нас с вами равнобедренный. И сразу вопрос, почему? По условию. Нам это дано в условии. Дальше. Какие выводы мы из этого делаем? А это значит, что так как у нас все связано с градусами, то стороны нам в принципе сильно не нужны. Это значит, что угол А равен углу С. Да? Равен углу С. Ну, давайте добавим наше уравнение и обозначим его за х. Мы так решили, что эти углы будут равны. А нет, х мы возьмем b. Пускай будет так. Угол А равен углу С. Дальше. Второе. Угол А равен угол Б плюс 15. То есть, если мы угол Б с вами возьмем за х, следовательно, угол А равен углу С будет равно х плюс 15. Дальше продолжаем. Угол А плюс угол Б плюс угол С равно 180 градусов. Почему? По теореме о сумме углов треугольника. Тогда у нас что получается? Что, чтобы найти угол Б, нам необходимо... давайте просто составим уравнение. У нас же неизвестно. Угол А это х плюс 15. Угол Б это просто х мы обозначили. Угол С это тоже х плюс 15. И все это равно 180 градусов. И у нас с вами получилось вот такое линейное уравнение. То есть это у меня угол А, это угол С, они равны. А, соответственно, х это угол Б. Вот отсюда мы это все взяли. И поехали. Приведем, все прописываем, приведем подобное. Вот когда научитесь хорошо уравнение решать, тогда можно будет правую часть не прописывать. Приведем подобное. То есть мы с вами складываем только иксы и отдельно числа. Х плюс х плюс х. Помидор плюс помидор плюс помидор. 3 помидора, значит 3 икса. Плюс 15 плюс 15. Это будет 30 равно 180. Какой у нас следующий этап? Неизвестные влево, слева, известные справа. Подписали. Тогда что мы с вами делаем? Смотрим, неизвестное у нас х, но оно вместе, и тут у нас не 1х, у нас их тут 3х. Поэтому 30 мы отправляем
вправо, 3х ждет слева, 180 ждет справа, 30 переезжает в правую часть и меняет, соответственно, свой знак. Обратите внимание, как я оформляю уравнения. Правильно, пожалуйста, их оформляйте. Ваши записи, даже если вы решили правильно, но оформлено у вас неверно, будете исправлять, потому что никто вашу работу такую проверять не будет и догадываться, что вы там имели в виду. Все, дальше какой у нас этап? Мы делим на разделить на 3. То есть делим на коэффициент, который у нас стоит перед x. И переносим его, соответственно, в правую сторону. Слева останется просто x, а справа 150 разделить на 3. Мы с вами договорились сейчас записывать деление в виде дроби. 15 на 3 это 5, и дописываем 0, 50. И вот теперь возвращаемся к условию. А что мы обозначили за x? А за x мы обозначили с вами b. Значит, мы говорим, что следовательно угол b равен 50 градусов. То есть мы уже нашли с вами угол b. Все, угол b нашли. Еще надо найти, посмотрите, угол а и угол с. Так, тогда следующий у нас этап. Так, это у нас этап 3. Нам нужно посмотреть, чему же равны угол а и с. И мы видим, что угол а и с это х плюс 15. Мы с вами уже нашли x, это 50, поэтому угол А равен углу С и равно 50 плюс 15. В итоге будет 65 градусов. То есть каждый из этих углов равен по 65 градусов. И осталось обязательно записать ответ. Это тоже за это буду снижать оценки. То есть угол А у меня 65 градусов, угол С 65 градусов и 50. Обязательно проверьте, да, то есть давайте сложим 65 по 65 это 130 и плюс 50 180. Да, сумма углов получилась 180 градусов. Вот такая у нас задачка вышла. Ваша задача сейчас нажать меня на паузу видео, да, и решить такую же задачу, только с другими цифрами. Я сейчас эту задачу покажу. Так, посмотрите, вот такую задачу вы сейчас должны будете решить самостоятельно. Так, мы ей поставим 3.2 номер. Вам нужно найти углы равнобедренного треугольника, если угол при основании на 20 меньше угла между боковыми сторонами. Ну, то есть, что у вас? Опять дан какой-то треугольник, только возьмите, пожалуйста, другие буквы. Давайте вместе нарисуем треугольник этой задачи. Вот у меня равнобедренный треугольник. Давайте возьмем, например, МТЕ. И мне известно, что треугольник равнобедренный, что вот эти углы при основании соответственно равны. То есть вы записываете дано, дописываете про треугольник. И дальше пишите, да, что у вас, смотрите, угол при основании меньше, чем угол между боковыми сторонами. То есть у нас с вами получается, что вот этот угол, мы не знаем сколько, но он меньше на 20, чем вот этот угол. А тогда, раз меньше на 20, мы тот, который маленький, обозначаем за х. То есть угол Т у нас с вами получится равно угол А плюс 20. То есть наоборот только. Все. И тут треугольник прописали, что найти и решение. Оформите, и это у вас должно получиться. Так, как получится, так и присылаете. Я посмотрю, что у вас получилось. Даже если у вас не получается, вы показываете, на чем вы зависли, чтобы я видела, на чем вы остановились. То есть полностью делаем. Я думаю, что у вас должна задача это получиться. Описываем все то же самое, как и я описывала. Так, идем дальше. Так, задание номер 4. Задание номер 4. Последняя задача на сегодня. В треугольнике МПК проведены высоты МО и PH. Найдите углы, если даны другие два угла. Давайте сначала нарисуем. Смысл что-то обсуждать, если мы с вами вообще не знаем, о чем идет речь. Вот у нас некий треугольник. Назовем его МПК, как нам дано в задаче. МПК. И нам нужно провести высоту. Что такое высота, мы с вами уже говорили. Высота МО, значит, она выходит из вершины М. И
вот здесь у нас будет О. Высота пересекает противоположную сторону под углом 90 градусов. Так, высота PH, значит, она входит со стороны P. Ну, примерно вот так будет. И здесь у нас, соответственно, H. Так, найдите угол МПО. МПО. То есть вот этот угол нам надо найти с вами. И угол КПH. КПH. И вот этот угол. Так, возьму другой цвет, чтобы было понятно, да? И вот этот угол. Вот эти углы нам нужно будет с вами найти. Если известно, что МКП, то есть вот этот угол 40 градусов, 40 градусов, а КМП, вот этот угол у нас 30 градусов. Вот такая у нас с вами задача. И я думаю, что, ну, давайте сначала запишем дано. Дано. Нам дан треугольник МПК. Нам неизвестно, какой он, поэтому мы ничего не пишем про него. Нам дано, что МО и PH это высоты, поэтому мы говорим, что МО перпендикулярно ПК. Да, вот МО перпендикулярно ПК. И PH у нас перпендикулярно МК. Так, еще нам известно, что угол МКП равен 40 градусов. И угол КМП равен 30 градусов. Вот он у нас такое дано. Нам нужно найти угол МПО и угол КПH. КПH. Так, все, теперь пишем решение и начинаем решать. Так, я думаю, что если вы внимательно посмотрите и хорошо знаете теорему о сумме углов треугольника, то увидите, что нам в треугольнике МПК известны два угла, и мы можем сразу найти угол P. Это как раз угол МПО. Да? Поэтому что мы с вами пишем? Пишем, что рассмотрим. Первое. Рассмотрим треугольник МПК. Двоеточие. И смотрим, что мы смотрим, что угол М равен 30 градусов, угол К равен 40 градусов. Следовательно, мы с вами можем найти угол П. Пишем угол М плюс угол К плюс... Так, наверное, не следовательно, да? Следовательно, у нас пойдет отсюда. Это все внизу. Угол М плюс угол К плюс угол О. Нет, не О. Плюс угол P равно 180 градусов. Объясняем почему. По теореме о сумме углов треугольника. И вот отсюда уже все вместе. Отсюда у нас уже идет следовательно. Угол P равно, что будет? 180 минус сумма двух этих углов. Ну, потому что у вас получается 30 плюс 40 плюс угол P равно 180 градусов. Так, тогда у нас с вами угол P 30 плюс 40 это 70, выходит 110 градусов. Все, угол P мы с вами нашли, и поэтому вот здесь можем сразу зачеркнуть. И мы знаем, что вот красный угол, который мы отметили, он равен 110 градусов. Теперь нам осталось найти вот этот маленький угол. Все то же самое, посмотрите, да? Ничего сложного здесь нет. Опять же, теорема о сумме углов треугольника. Рассмотрим треугольник PHK. Что вы можете сказать про этот треугольник PHK? Какой он? У него есть прямой угол, вот он, да? И, соответственно, он прямоугольный. Объясняем почему. Так как PH
перпендикулярно МК по условию. Так, вот он наш с вами прямоугольный треугольник. Давайте я его прям выделю другим цветом. Что вам известно в этом треугольнике? Посмотрите, как найти неизвестный зеленый угол. Все то же самое, да? Два угла известны. Угол H у вас 90 градусов, раз здесь квадратик. Этот 40, найти третий очень легко. Поэтому мы с вами пишем, что угол К равен 40 градусов. Угол H плюс угол К плюс угол P равно 180 градусов. Объясняем почему. По теореме о сумме углов треугольника. И тогда у нас получается, что 90 плюс 40 плюс... Так, ну угол P, наверное, будет неправильно. И угол H. Давайте так напишем. Угол KHP. А угол P обозначим как угол HPK. HPK. Так будет правильнее. Угол HPK. HPK или PKH, неважно, да? Равно 180 градусов. Тогда угол KPH, наоборот его назову, так как он у меня вот здесь спрашивается, равен 180 минус 90 плюс 40. 180 минус 90 это 90, 90 минус 40 это будет 50 градусов. Все, мы с вами нашли и последний угол. Ответ. Ответ у нас получается, нам надо было найти два угла, 110 градусов и 50 градусов. Объяснять, какой угол где не нужно, потому что мы с вами нашли их именно в том порядке, в котором нужно, в котором спрашивается, и все остальное у нас объяснено в задаче. Так, ваша задача, не знаю, так, наверное, дома. Еще раз все разберите, пожалуйста, да, и дома вам нужно будет решить 4 подобные задачи, которые мы сегодня рассмотрели, и сделать табличку с высотой, биссектрисой и медианой, ну, либо в справочник записать себе. Все.